Ребят, всем привет! С вами Юля, и сегодня мы с вами поговорим об очень интересной теме. На самом деле, эта тема касается покупки дорогого фена Dyson. Первый раз включаем наш фен Dyson. Почему не включается? Я не знаю, ребят, видно ли вам или нет, но волосы реально чувствуются гораздо более, знаете, такими мягкими, какими-то, вот как после салона красоты, наверное, живые, что ли. И, конечно, я сейчас буду сравнивать, как бы, сравнение Dyson, да, вот, в котором фейковый у меня был, и который у меня сейчас настоящий, именно вот такой с золотым покрытием. Кстати, это настоящее золото, 23-75 карат, насколько я помню. Вот, я считаю, что если, допустим, у вас есть возможность реально получить либо такой фен, который является лимитированной коллекцией за такую же цену, как и обычный фен, то я думаю, что, конечно же, такой он гораздо лучше, потому что, ну, сколько раз мы фен вообще используем в неделю раз? Допустим, для меня, когда я мою каждый день голову, я, конечно, пользуюсь феном, и, знаете, когда ты пользуешься феном, вот именно такого качества, такого дизайна, как бы ты как-то вот ощущаешь себя более такой, знаете, богатой, статной, что ли. Это как такой эффект, это как предмет, допустим, гардероба, как, например, какая-нибудь сумка Prada. Я не считаю, что это какое-то кощунство или там, типа, вот золотой фен, зачем мне он, типа, что только Dyson не придумает. Но на самом деле на каждого покупателя найдется то, что он хочет. Я приехала в Штаты около года-полтора назад. У меня был такой, знаете, купила какой-то фен, супер простой в магазине Walmart за, там, не знаю, долларов 15-20. Вот, я пользовалась им. И потом, когда я встретила своего мужа, в общем, я выпросила в него фен Dyson. На тот момент он стоил уже там $400, и как бы весь хайп прошел по этому фену, да. Но все равно, когда я о нем узнала, это было год после начала этого хайпа, так сказать, я такая, типа, я хочу этот фен. И муж говорит, я не хочу тратить, типа, $400, да, на этот фен, давай, ну, что-нибудь найди дешевле. Ну, что-то типа того. И я такая, ну, хорошо, ладно. Я пошла на eBay, и я, в общем, понятно, что eBay это такая огромная площадка, где вы можете найти большое количество товаров, которые, ну, дешевле, чем, допустим, в магазинах. И вы можете подумать, наверное, они дешевле, потому что они на eBay продаются, да, они там в какой-нибудь Сефоре, то есть я сэкономлю денежки. Я тоже так думала. Оставайтесь со мной дальше. Так вот, я нашла там продавца, который имел очень хороший отзыв, то есть у него там были просто почти все, ну, 5 из 5, грубо говоря, и думаю, ну ладно, я закажу этот фен, тем более он, на минуточку, стоил там $240, и даже сравнивая с Sephora, где он стоит там $400, конечно, это очень классно, это вообще очень хорошее предложение, зачем переплачивать за там коробку от, допустим, официального дистрибьютора Dyson, когда можно зайти на eBay и купить это за дешевле, да, там у тебя не будет такого всего красивой атрибутики, как, допустим, в этом фене все так красиво уложено, да, там, и, кстати, в этом фене у меня только было 2 насадки, вот такая большая, да, и еще вот эта маленькая, обычная. Ну и, конечно же, сам чехол, да, то есть он идет в подарок. Конечно, я думаю, что как бы это очень круто. И вы думаете, зачем мне за все это переплачивать? Я лучше куплю просто фен, так сказать, знаете, дешево и сердито, правильно же? Вот, и я тоже так же подумала, буквально, ну, 3-4 дня получила его. Я им отлично пользовалась, все было замечательно, но единственные моменты были, которые, например, меня озадачили. Первое, это то, что, вот, допустим, вот эта штучка, насадка, она очень легко снималась на моем том фене, то есть прям буквально чик, и она уже все здесь. Она примагничивается, да, вы видите, и она прям конкретно примагничивается, что ее очень нужно приложить силу, короче говоря, чтобы ее вытащить. Но как-то я не обращала на это внимания особо, и там было 3 насадки, одна маленькая, другая средняя, и вот эта большая тоже, которую я вам сейчас показывала. Это был первый момент, о котором я подумала, и второй момент, это было то, что он
он, когда, допустим, ты включаешь или выключаешь его, я не могла понять, что, на чем этот весь хайп, собственно говоря, почему, когда я, допустим, включаю его, как-то он не такой мягкий, и он мог долго разогреваться перед тем, как я включала его, тогда как этот, я сейчас пробовала его, он нагревается очень так чик, быстро и не резко, и когда ты выключаешь его, тоже разница. Ну, короче говоря, я пользовалась его замечательно, я такая была, ура, у меня Dyson фен, я такая крутая, да, недорого получила фен этот, я была горда собой. Пока я не поехала в Россию, и для поездки своей я взяла такой конвертер вольтов, то есть получается в Америке, если вы не знаете, здесь 120 вольт розетки, получается, в России у нас 220, то есть чтобы, когда вы едете в Европу, вам нужно покупать конвертер, ну вот, допустим, для плойки он подойдет. Я не знала на тот момент, что для таких фенов это не работает все, и я решила попробовать. Я помыла голову и такая прошу папу, говорю, папа, стой со мной рядом, я хочу посмотреть, там, не сгорит ли фен, и он стоит со мной, мы включаем фен, и тут просто чик такой, знаете, хлопок, и, короче говоря, я такая просто, блин, ну все, типа, сгорел. Ну, я знала, что, скорее всего, это не критично, я дождалась пока приезда в Америку, в Штаты обратно, пошли мы в сервисный центр, и, короче говоря, мне только мы зашли за порог, показываю, говорю, вот у меня фен, он сгорел, хлопок был в России, все. Он открывает его вот так штучку, это говорит, вообще-то это фен подделка, прям вот так, сразу с порога, мы такие, серьезно? Я такая, что? Он такой, да, это просто подделка, то есть даже здесь, он говорит, видно, что вот этот вот, как называется эта штука, провод, он не от Dyson, он от Philips, и говорит, вообще даже посмотрите, ну, возьмите в руку его, как бы посмотрите, ну, как, типа, разница есть даже в весе, этот, ну, мне кажется, этот немножко потяжелее, тот был полегче, и, короче говоря, он говорит, я его у вас изымаю, я вам дам бумажку такую специальную, в которой говорится, что мы можем возместить наш ущерб, потому что это было мошенничество, да, получается, и он дает нам бумажку, и мы можем позвонить в банк, сказать, что так и так, эта транзакция, она у нас была мошеннической, и из этой бумажки, которую нам дали, ну, в документе, да, от Dyson, официального дистрибьютора, то есть мы можем вернуть деньги, которые мы заплатили за тот фен с eBay за $240, то есть, ну, в общем, как-то так. Когда я рассказала об этом своей маме, мама была в шоке, она была в шоке, наверное, от того, что как в этой стране все за человека, за людей, да, то есть нет такого, что как в России что-то купили фальшивые, ну, типа, это ваши проблемы, да, здесь он прям изъял фен, прям все говорит, я вас его изымаю, типа, сразу же, ну, мы говорим, а что будет с ним, когда он пойдет, он говорит, ну, скорее всего, либо мы их уничтожаем, либо он иногда идет в сам центральный офис Dyson, они смотрят на фены, как, типа, их подделывают или что-то типа того. И просто у нас такой был шок, ну, знаете, такие смешанные эмоции, потому что, блин, ну как так, ты вроде как заказываешь с eBay, это Штаты, какая подделка, ну, то есть, неужели это реально здесь возможно? А оказывается, что возможно, и, понимаете, больше всего обидно то, что ты пользуешься какой-то вещью, и ты просто уверена, что это настоящая вещь, она в итоге оказывается не настоящей, и ты такая, типа, блин, сказать вам то, что я очень благодарна своему мужу, близилось 8 марта, и в день 8 марта он мне говорит, что вот, я хочу сделать тебе подарочек, это будет фен Dyson, и я такая, блин, как это классно, я была очень счастлива, очень рада, потому что, ну, я мечтать не могла, что он так как-то захочет быстро показать, что такое Dyson настоящий фен. Это очень стоит своих денег. Если у вас не было этого фена, вы покупаете этот за те же деньги, $400 в Америке. Это $400 стоит с таксами, со всеми. Это стоило $432. То есть, да, блин, ребят, хватит говорить, что этот фен такой, типа, знаете, ярмарка тщеславия, потому что это не так. На каждого покупателя, как я уже говорила, найдется свой товар, ну, вот и все. Сейчас я видела на Sephora, кстати, когда я сейчас покажу где-то в этой части экрана, что у них выходит у Dyson такая новая, как сказать, для волос утюжок в такой форме,
такого цветочка. И получается, у многих брендов, например, у бренда GHA, или как он называется, GHC, у них вышло такое уже давно очень. Так вот, удачно эта штука будет стоить так же, как и фен почти, что там, $500. И я такая просто, это, наверное, будет очень прикольно, очень ново, но вы знаете, одно дело это фен, то, что ты пользуешь каждый день для волос, а другое дело это средство для стайлинга, ну, может быть, когда-нибудь я куплю это, кто знает. Так вот, это моя история была, надеюсь, что вам это было интересно послушать, потому что не так часто, наверное, знаете, в Штатах ты как-то попадаешь в руки мошенников, и тебя просто продают что-то фальшивое, ну, вообще. Всем спасибо большое за ваше внимание к моему видео. Мой канал развивается, я пытаюсь выкладывать что-то интересное, новое. Подписывайтесь, пожалуйста, я буду ждать вас на моем канале снова и снова. Ваша Юлия из Штатов. Всем пока!